Ранку усім, хто з нами зустрічає цей прекрасний осінній день. Шановні господині, якщо у вашій родині є маля вередливе, яке не хоче просто снідати, і кожного разу пригадує якісь ось не дуже вам е, такі моменти, які подобаються, відмовки, чому я не хочу снідати. Сьогодні ми вам допоможемо, тому що е, сьогодні до нашої студії завітала Марія Філіпова, двічі срібна призерка міжнародних змагань з карвінгу, яка володіє мистецтвом. ваших улюбленных страв и у вашей ситуации она вам будет палочка воручалочка мария доброго ранка я думаю что все, всем нам знакома ситуация описанная да слыша между тем я хочу задать вам вопрос какие вопросы вам непосредственно задают люди в социальных сетях потому что я знаю что там живое общение такое обговаривание что интересует народ В последнее время буквально вот Вчера и позавчера я общалась с двумя женщинами, которые просили меня помочь им сделать что-то очень легкое из фруктов, очень простое то, что они смогут сделать без проблем и не составит трудности для их детей. Да. Потому что. Опять же, такие ситуация такая же, дети вредничают, не хотят кушать какие-то фрукты, какие-то овощи, а мы же хотим накормить полноценной едой. Безусловно, а тем более, что сейчас пока, слава Богу, у нас море э, фруктов, море витаминов, и надо этим пользоваться. Итак, дорогие хозяюшки, разместите у себя на столике все по местам, мы начинаем. Как правило, начинаем мы с того, что у нас должна быть до дощечка и должен mm -hmm. быть у любимый ваш ножичек, которым удобно. Вирізати. Марія, но прежде чем ми приступимо к виполненню, я хочу познайомити вас, дорогі жінки, з такою прекрасною композицією, яка ну, просто удивительне настроєння. Ось вот такий лисовичок, їжачок який назбирав багато на свої голочки корисних виноградинок. І е, відразу подивіться: по-перше, е, що це настрій, по-друге, що це просто. Купа вітамінів, купа корисного. Ну і уявіть собі, яке дивовижне відчуття буде у вашої дитинки, якщо вона побачить зранку ось такий сніданок. Машенька, ну я так розумію, що вам був поставлений Конкретный вопрос, с чего-то, да, это все Да, сделать. у меня попросила одна из женщин, меня попросила, чтобы я что-то сделала из груш, так. потому что у них огромный урожай груш. У -у -у. Поэтому я сегодня большую часть использовала из груш и добавила винограда. Вот, и мы сейчас в прямом эфире постараемся сделать то же самое. Для этого нам нужна обыкновенная, самая простая груша. Твердых сортов, да? Твердых берем? сортов, она может быть вот такая зеленая, есть они такие коричневого цвета, они очень симпатичные, да, но ее не будет видно, поэтому это не важно. Кожицу мы снимаем, да? Поэтому... Мы берем вот такой специальный ножичек угу. и с помощью этого ножичка снимаем половину кожицы с той стороны, где конус. Если у вас нет ножичка, можно это сделать ножом, но просто ножичком это сделать быстрее, поэтому я использую нож быстро у вас все получается. это, Конечно, очень удобно это приспособление. И я знаю, что им удобно чистить морковку, картошку, да? Да, абсолютно. Поэтому я советую всем его приобрести удобно и экономно. Потому что шкурочка очень тоненькая снимается. И вот у нас уже заготовка под нашего язычка готова. Теперь мы срежем снизу, для того, чтобы его можно было поставить, чтобы он у нас вот так не падал. Мы должны снизу его подрезать. Вот таким образом. Все устойчиво расположился наш ежик. Да. А теперь все очень и очень просто. Берем самые обычные зубочистки. Это могут делать даже и детки. Но хочу вам сказать, что детки, конечно же, определенного возраста. Да? Малыши до трех лет нежелательно зубочистка все-таки острый предмет. Втыкаем половинку зубочистки в носик. Причем острым, да, острием мы втыкаем, острием, а там можно, да. чтобы туп, тупой конец был. Да. Да? Выбираем черную виноградинку, mm -hmm. такую, чтобы она, ну, где-то нам под, для носа подходила по размеру. Обрезаем. Mm -hmm. Вырезаем из нее серединочку. Косточки удалим. Mm -hmm. И вот одеваем наш носик. <laughs> вот носик у нас уже готов. Дальше. Опять же таки, ничего не придумываем. У нас немного времени завтракают детки очень быстро. Поэтому берем обычные гвоздички. Вот и глазики. И делаем ему глаза. Вот. И уже у нас ежичок готов, но он какой-то у нас лысенький. Да. Поэтому я взяла с собой виноград, чтобы сделать его не таким лысеньким, а более красивеньким виноградинку, протыкаем. Обязательно делайте именно так, потому что если протыкать вместе, можно виноград повредить. Будут липкие руки, все вокруг будет мокрое. И вот таким образом собираем нашего южичка То есть мы оставляем еще острие сверху, да, mm -hmm. чтобы... А на верхнее острие можно, вот как я сделала в готовой композиции, одеть еще какие-то дополнительные фрукты. Это могут быть бананы, апельсины, яблоки. И все что угодно. Абсолютно любые фрукты вы можете нарезать кусочками и одеть еще сверху на ежечку. Ну, я хочу, вот когда, пока вы собираете иголочки, я хочу обратить внимание на готовую композицию, что здесь у нас есть еще и, посмотрите, когда законченный ежик, да, здесь проявляется ваша фантазия. Вот они, яблочки. Вот они, листики осенние на самом ежике. И, в принципе, дорогие друзья, все хозяюшки, которые отслеживают наши эфиры, они знают, как вырезать, вырезаются вот такие э, листочки. Ну и, в принципе, грани фантазии здесь абсолютно нет. Вот как вы видите этого ежика. и, в принципе, наверное, что у вас есть дома под рукой, и что любит ваш малыш, для того, чтобы его удивить, ну, можно вот так вот поэкспериментировать. Вот посмотрите, какой он у нас. Ёжик. Я, поскольку просили меня показать побольше элементов именно из груши, поэтому я из груши вырезала грибочки. Mm -hmm. Такие грибочки вырезать вы умеете, все, кто смотрит нашу эфир, мы такие грибочки вырезали из картофеля. Точно такие же можно вырезать и из груши. Добавить листики из яблок, и уже будет интересная композиция, которую можно даже не просто подать ребенку на завтрак, да, ну и, например, на какой-то утренник, на день рождения, оформить вот такую полянку для большого количества детей. Чтобы каждому хватило по ежику. Будет очень красиво. Маша, ну, будет. давайте определимся во, во времени, чтобы приготовить одного ежика. У нас, в принципе, происходит все быстро, потому что у вас ручки золотые. Ну а в среднем какое время вот надо хозяйки иметь для того, чтобы приготовить и чтобы ребенка удивить и здесь и сейчас, чтобы это не было заранее приготовлено, потому что это фрукты и хочется, чтобы все было очень свежее. Ну, я думаю, что у меня на ежика уйдет где-то минут пять. Вот. Естественно, у неопытного человека, наверное, минут 8-10, может, даже 15. Вот. Поэтому, конечно же, можно что-то сделать заранее. Виноград заранее не рекомендую, сами понимаете, он течет, он у нас будет плакать, выделять сок. А вот э, заготовочки ежиков, то есть вырезать грушу, одеть ему носик и глазки, можно и заранее. Но желательно, опять же таки, вспоминайте, что нам нужно сделать, чтобы не темнело. Нужно обязательно сбрызнуть чем-то кислым. Да? Или лимончиком, или апельсинчиком, или лимонной кислотой. Э, вот, э, для того, чтобы не потемнела эта часть. Каждый, каждого ежичка отдельно завернуть в пакет, в отдельную пленочку и положить, а потом уже перед приходом детей, ну, например, за э, полчаса, достать все эти заготовочки и быстренько-быстренько одеть на них иголочки. Маша, получается красиво уже, но между тем я вот сижу и думаю, для вас лично, вот что карвинг, с чего он начинается? Потому что для нас, вот для некоторых женщин, которые сейчас нас смотрят, для тех, кто общается с вами в социальных сетях, карвинг начинается с ваших советов. А для вас, как для мастери? Для меня карвинг начинается с удовольствия видеть у людей... Взгляд Удовольствие, наслаждение, удивление. взгляд удивления, да, взгляд <с радости. Особенно если это детки, они не могут скрывать свои эмоции. И вот эти детские счастливые глазки, просто человек понимает, для чего он на этом свете живет, если он видит счастливые детские глазки. Это очень-очень важно. И казалось бы, такая мелочь, как просто ежик, может принести столько радости ребенку, что, ну... Это невозможно писать словами, это надо это правда. Маш, ну я знаю, что на кафедре кулинарии в училище, которое вы сегодня представляете, вы работаете со студентами, ну, скажем, студенты, взрослые дети, да? Они mm -hmm. тоже пока что еще привязаны к мамам, к домашней кухне. Когда они входят уже в профессиональный мир карвинга в том числе, какие вопросы чаще всего они задают вам? вопросов, в принципе, особо и не задают. У них, особенно когда они видят работы первый раз, у них в глазах изумление и страх одновременно. Они говорят, вау, как классно, я так никогда не сделаю. Не сделаю да. Да. А я вот тоже потом, так всегда говорю. А потом, когда уже мы начинаем учиться, и когда у них получается, то там полный восторг. Понятно. Вау, у нас получилось как хорошо. Мама, я маме принесла: вот у нас была девочка из клубники вырезала, я ее учила вырезать цветочки. Я маме принесла клубничный букет и розы из клубники. Она просто была в шоке. Она сказала, я не знала, что такое возможно. То есть как бы вот так. Но самое главное, что нет предела для человека, который хочет, да? для, тот, для того человека, который вооружен вот этой своей мечтой или идеей что-то сделать интересное. Тем более цель у нас понятна, это мы делаем для своих любимых деток. Ну вот смотрите, как рождается уже наш уже новый ежик, подружка, вот. наверное, этого, который пришел в гости. Вот такая вот ежичиха, которая очень-очень э, заготов, заготовлена хорошо. Mm -hmm. Смотрите, какая красивая, яркая. Да, вырезать листик, допустим, вот как и у того ежичка. Да? Вот, и будет дополнение еще листик туда. Ну, бежал ежик где-то, и листики тоже попали ему на яблочки. Маш, ну яблоко я так думаю, что оно быстрее окисляется, да? Груша она как-то держится еще более-менее вот в той форме цветовой изначальной. Яблоко побыстрее, поэтому яблоко лучше вырезать, вот как вы э, делаете здесь и сейчас, да? Да, конечно. Да. Или же, опять же, таки, э, не забыть просто обработать кислоту. Но если это для деток, то, конечно, я рекомендую просто выдавить апельсинчик. Он достаточно приятный на вкус. И в нем достаточно кислоты для того, чтобы яблочко не потемнело. Так вот, между делом в разговоре и родился листочек, осенний листочек красноватым оттенком. Машенька, как всегда, мы благодарны вам за эту встречу, за море позитива. Я хочу, чтобы в вашей жизни вы купались в том позитиве, который Спасибо. вы дарите людям. Приходите обязательно еще удачного зимняя.